Здравствуйте всем! Сегодня видео опять про кашель. Так как у нас тема кашля сейчас зима, сегодня 23 января 2024 года. Зима идет еще долго, еще ползимы у нас впереди, и очень многие люди продолжают кашлять. Хотела рассказать про самый простой рецепт, который мы все знаем, но мы, к сожалению, иногда забываем простые вещи, как я, например. То есть недавно у меня в семье был кашель, и мы делали дыхательные упражнения. Мама моя говорит: почему вы не сделаете сироп редьки с медом? Я вспомнила, что да, действительно, почему бы его не сделать. Я думаю, что многие из вас его готовят, но я хотела сделать это видео и показать, как мы его готовим, а также напомнить вам, что все гениальное просто, все простое гениально. Иногда что-то новое — это хорошо забытое старое. Я уверена, что это видео смотрят и молодые люди, которые, может быть, далеки в наш современный век от народной медицины. Поэтому, если у вас есть особенно маленькие дети, которые не хотят пить какие-то горькие микстуры или, может быть, что-то с луком, вот этот рецепт очень хороший. Это сок редьки вместе с медом, он абсолютно сладкий и очень приятный на вкус. Когда я была маленькая, мы очень много лечились вот именно этим соком редьки. Вот смотрите, у меня вот такая хорошенькая редька. Я живу в Америке, редьку здесь найти сложновато. То есть я пошла в магазин международный, так сказать, там разные продукты из разных стран, и вот нашла в овощном отделе редьку горькую. Ну, на самом деле я давно уже пользуюсь редькой и просто забыла, что вообще есть редька. Принесла ее домой, она у меня немножко полежала, чуть-чуть она как-то уже стала даже вять немножко, я вижу. Ну, ничего страшного, то есть мы ее используем для этого рецепта. У нее, видите, даже уже стала прорастать верхушечка, уже редька чувствует приближение весны. И сейчас что мы сделаем? Мы, значит, эту редьку отрежем верхушечку, потом вышкребем и поставим в теплое место вместе с медом. Значит, что я буду делать? Сейчас я отрежу вот эту верхушечку вот так, я срезаю. И у нас получается вот такая вот редечка внутри. Теперь мы ножиком таким поменьше вырезаю как бы ямочку, луночку такую вот в середине. В принципе, можно не сильно глубоко ее делать. Вот у нас получается такая хорошенькая луночка. Ну, чем, скажем так, чем глубже луночку вы сделаете, чем больше в ней будет скапливаться сока с медом. И будет, ну, как если у вас, допустим, не один ребенок, а двое, которые кашляют. Или вас двое дома кашляющих. Вот, тогда ее хватит на больше людей, так сказать, сока. Вот примерно вот так вот. То есть где-то на почти что наполовину у меня получилось. И я ее ставлю в такую вот чашку простую. То есть она у меня так вниз туда опустилась. Вот, и сейчас я положу сюда мед. То есть туда мед у меня такой вот натуральный мед. Я кладу туда примерно, ну вот в эту луночку, наверное, войдет так вот половинка чайной ложечки. Вот кладу сюда в эту луночку. Получается такая вот красотища там. Вот. Сейчас еще эту ложку надо облизнуть. Палец тоже. Так. Получилось. Вот сейчас попробую показать. Вот такая штучка. Теперь эту редьку в этой чашечке я скажу ей. Я люблю говорить добрые слова. Я скажу: дорогая редька, помоги нам, пожалуйста, своими лечебными свойствами. Благодарю тебя, любовь и благодарность. И поставлю ее так как у меня нет печки, потому что я живу в квартире, но у меня есть плита. И сейчас я покажу, вот что у меня есть на плите, какая фишка, на которую я поставлю эту мою чашечку. Но я понимаю, что не у всех есть такая фишка на плите, поэтому нужно создать любые теплые условия, чтобы эта чашечка очень медленно и очень
не сильно подогревалась. То есть ее нельзя, например, ну как поставить на какую-то кипящую воду. То есть надо, чтобы это было несколько часов, пару часов, и чтобы она, как бы эта редька полностью прогрелась. Когда она прогреется, тогда она пустит сок, этот сок смешается с медом, и вот это и будет лекарством от кашля. Смотрите, я покажу вам сейчас. Вот у меня на печке есть такой, как бы центр, называется подогревательный центр. Вот я так ставлю, здесь я его включаю, и здесь можно сделать его... Так, где это, где это? Ага, вот здесь. Можно поставить на маленький, на средний и на повышенный. Ну вот я поставлю на повышенный. Вот так она у меня сейчас будет стоять. И когда выделится сок, я покажу где-то, наверное, я думаю, через час это будет. Покажу вам результат. Пока моя редька выделяет сок, я облизывала ложку с медом и вспомнила, что у нас была... Когда я была маленькая, у нас была дома печка. Мы жили в частном доме. Печку топили каждый день. И на этой печке всегда мы ставили что-то, чтобы стояло в тепле. Да? Допустим, сварили борщ, стояла на печке. Потом выносили на улицу. Многие из вас, наверное, сейчас так делают, кто живет в доме, может быть, в деревне. И вот так вот редьку мы ставили на печку. То есть, если у вас есть печка, то можно поставить. И, конечно, будет это идеально. Но вот в городских условиях приходится придумывать какие-то духовки, какие-то плиты, может быть, какие-то батареи. В любом случае, что-то теплое, чтобы редька начала оживать под воздействием меда и тепла. Вот. И также, что я еще хотела сказать, в общем-то, я хотела это видео записать, знаете, для чего? Для того, чтобы все, кто посмотрел это видео, и все, кто захочет, оставили комментарии и написали, может быть, свой рецепт, домашний рецепт, семейный рецепт. Поделитесь с нами, чтобы те, кто смотрит, у кого действительно кашель, потому что люди ищут рецепты, ищут помощь. И лучше, чем живая помощь, ничего не работает. Знаете, можно где-то прочитать какой-то идеальный рецепт, но если он ни для кого не работает, кому он нужен? Или что-то такое очень уникальное, очень интересное, но если это никому не помогает, зачем оно надо? Поэтому... Когда люди оставляют свои комментарии, пишут действительно от души, что вот у нас в семье такое средство применяют, а у нас такое, а у нас такое. И те, кто читает комментарии, они думают, ага, вот супер, я попробую это для моих детей, я попробую это для себя, я попробую это для моих родителей. И ну, таким образом мы с вами улучшаем наш мир. Прошло немножко больше времени, чем я хотела. То есть я хотела показать сразу, как только сок стал выделяться, но уже почти 2 часа прошло с тех пор, как я сделала редьку и поставила ее на печку. А сок начал выделяться, так как я тут крутилась по кухне. Наверное, минут через 15-20, как только чашечка прогрелась и редька начала выпускать свой прекрасный сок, смешивать его с медом, чтобы нас излечить. Поэтому довольно-таки быстрый рецепт. Вот раз, раз, и уже можно деткам или самому принимать. Сейчас вам покажу. Вот, принесу сюда. Видите, получилось такое вот прекрасное. Мед расплавился вместе с соком. Получился такой замечательный эликсир, можно его назвать, конечно. Сейчас я вот ложечкой. Он такой довольно-таки жиденький. Единственное, неудобно, такая у меня ложка слишком большая, поэтому ложку надо взять поменьше или редьку побольше. Класс, прям вот обожаю. Сейчас буду принимать даже без кашля. Вообще, знаете, ребята, хочу вам сказать, что... Ой, сладкий. От кашля. Почему работает редька? Потому что в редьке находится сера. Это овощ вообще все семейство. Редька, редиска. Они очень хорошо помогают от кашля. И вот сера влияет на... Ну, на рецепторы, наверное, я так понимаю. Я эту информацию узнала у доктора Берга. То есть я очень люблю этого доктора, он нутрициолог очень знаменитый. А также, ну, я вообще много читаю различных врачей и нутрициологов, получаю информацию от них, от этих источников. То есть беру обычно авторитетные источники, но чтобы была правильная информация. И
у них вот я прочла, что редька и редиска замечательно помогают от кашля. Поэтому, когда ваши дети, допустим, болеют, или вы болеете, или ваши родители, можно есть редиску. То есть просто чистить редиску и давать грызть. И будет замечательно тоже помогать. Вот, надеюсь, что вы попробовали сделать этот рецепт. Надеюсь, что вы не кашляете, что вы выздоровели. Если нет, то выздоравливайте, пожалуйста. Не болейте, берегите себя. Благодарю вас за внимание сердечно. Жду ваши комментарии. До следующих встреч. Сейчас, знаете, попрощалась с вами, а потом стала сама пить этот нектар редьки. И подумала, ага, я же забыла сказать, что если вы его весь выпили, а дальше что? Если человек действительно никогда не делал этот рецепт, то что надо сделать? Нужно добавить еще меда. То есть, когда вы добавите еще меда, редька опять начнет выделять сок, смешивать его с этим медом, и вы можете принимать дальше. И так можно делать несколько раз, пока уже она совсем не сморщится, станет такой маленькой и как бы подсыхать начнет, тогда уже на этом закончилась жизнь нашей редьки, к сожалению, и нужно тогда поменять, сделать другую. Вот это маленькое добавление. Желаю вам здоровья!